Добрый день! Хочу показать вам курочку падуан золотой. Так, крупным планом. Вот такая вот красавица. С бородой и шапочкой. Ножки у падуана золотого такого вот фиолетового цвета. И курочку мы поймали для процедуры. Будем ее сегодня подстригать, потому что она уже не видит кушать. Это такая порода интересная, что нужно смотреть обязательно за ними. Видит ли курочка петушок кушать. Потому что так, если не подстригать, то курочка может просто погибнуть с голода. Вот такие интересные курочки. Будем сейчас делать ей стрижку. Падуан золотой, черно-окаймленный. Ну, всем пока.